Я не унижусь пред тобой. Ни твой привет, ни твой укор не властны над моей душою. Знай, мы чужие с этих пор. Ты позабыла, я свободы для заблуждения не отдам. И так пожертвовал я годы твои улыбки и глазам. И так я слишком долго видел в тебе надежду юных дней. И целый мир возненавидел, чтобы тебя любить сильней. Как знать, быть может, те мгновения, что протекли у ног твоих, я отнимал у вдохновения. А чем ты заменила их? Быть может, мыслью небесной и силой духа убежден, я дал бы миру дар чудесный, а мне зато бессмертие он. Зачем так нежно обещала ты заменить его венец? Зачем ты не была сначала, какой стала наконец? К чужим горам под небо юга я удалюсь, может быть, но слишком знаем мы друг друга, чтобы друг друга позабыть. Отныне стану наслаждаться и в страсти стану клясться всем. Со всеми буду я смеяться, а плакать не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтоб не любить, как я любил. Или женщин уважать возможно, когда мне ангел изменил. Я был готов на боль и муку, и целый мир на битву звать, чтобы твою молодую руку, безумец, лишний раз пожать. Не знав коварную измену, тебе я душу отдавал. Такой души ты знал, Альцену? Ты знала, я тебя не знал.